Эквитанции старые проблемы. С 1 мая в нескольких городах Украины вступают в силу повышенные тарифы на воду для населения. Наиболее ощутимым подорожание станет для жителей Ровенской, Житомирской и Киевской областей. Самый резкий скачок цены на воду произойдет в Бердичеве. За что горожане будут платить в два раза больше, видели корреспонденты событий. Малыши в детсаду изучают английский за чашкой чая. Воду для напитков воспитатели берут только из кулера. Течет вроде прозрачная, но, конечно, мы ее деткам пить не даем, потому что она даже запах, если вы попробуете, то она пахнет, конечно, не очень аппетитно. По трубам в Бердичеве течет очищенный поток из речки Гнила-5. Вода из крана едва не испортила свидание переселенцу из Донецка. В водопроводной воде букет потерял свежесть. Ми поставили эти цвіти в воду в банки. Може, ну, часа два назад. Вони були ну гораздо свіже. З качеством води брідчинські зв'язують і проблеми зі здоров'ям. Нас дуже велика кількість захворювань на сечі хворобу. Навіть в дітей трьохрічного віку знаходять пісок нирках. Може похвалитися, що перший мій камінець був 17 років. Директор фільтрувальної станції удивляється заявленням земляков о вреді бердичівської бердіческої води для їх здоров'я. Кто это да, вам значит, так сказал? Это люди, жители говорят. Ну, я не вижу, чтобы кто-то говорил мне, что дети фореют, или еще там кто-то фореет. Вы что? От нашей воды. Если наша вода самая нормальная. Директор только признает специфический запах очищенной воды. Мол, это из-за водорослей. Но уверяет, что сам пьет воду из-под крана, так как она отвечает ГОСТам. Оборудование на станции новое. В ремонт вложили 27 миллионов гривен. А тариф поднимают, потому что водоканал и фильтровальная станция убыточны. Тариф переглядался у нас в 2011 году, но он был затвержден, который не полностью покрывал экономично обґрунтовані выдатки. скажем так. Уже на тот час мы відшкодовували собі 80%. С мая вода в Бердичеве подорожает сразу в два раза. Это больше, чем в других городах. Мать-одиночка с двумя детьми Алена посчитала и поняла, что новые суммы за коммуналку не потянет. Я не работаю, моя мама не работает, ребенок у меня не работает, потому что она инвалид детства. Льгот у нас нету, я за нее получаю пособие. И плюс у меня еще есть один ребеночек маленький, 6 лет ей будет. Вот и мы живем 4 человека. Как мы будем? Мы не будем жить, мы будем просто выживать. В Горводоканале говорят, платить за май люди будут еще по старым тарифам. На заседании горисполкома новый тариф не утвердили. Возможно, его уменьшат. Но тогда придется сократить штат на коммунальных предприятиях. Из Житомирской области Надежда Волобоева, Роман Куприянов, Александр Хлынин. События. Канал Украины.